Все, всем доброе утро. У нас третий день настал. Вот проснулись, кофе попили, сейчас собираемся, едем на охоту. Погода шепчет. Погода песня. Но это же все равно лучше, чем работать. Да. Лучше отдыхать в такую погоду, Знаешь анекдот? чем плохо. Мужик на этом самом, на склоне, на горном стоит. Там лыжи фишерман или фишер, там новый костюмчик, там палки новые, короче, весь такой, знаешь, такой, масочку одел, толкнулся, там, метров 10 проехал, спотыкается и просто все вдребезги. Там где-то это, лыжа торчит, костюм порвал, там поломался, шлем этот разбил, маска эта такая, знаешь, и вырубился. Там минут через 15 себя приходит такой, смотрит на это все, понимает, елки-палки, да сколько бабла, и такой, блин, это же все равно лучше, чем работать. Да. Так, вторая точка за сегодня. На реке мутняк жесткий. Третья точка. Не будет дубля 2. Ну и тут прозрак не беды. Гоу переодеваться.
Все, отохотили мы. Такая охота. В 3 озера залез, во всех 3 разный прозрак. Достойного ничего не видели. Так, мелочи. Ну, мелочь плавает. Ничего, для этих целей с собой рыбу и брали. Надо сома готовить. Давай, для истории. Вкусненькое. Да, это Для солигорских и минских парнях будет вкусняшечка. Для лешего. Для лешего. Леший пусть... Леший, посмотри и Леший на кургане облизнись. будет сегодня разводить костер. Ой, как будет вкусно. Ой, как будет вкусно. Думаю, что да. Мы на это будем очень сильно надеяться. Гадко, стреляй, спал. Стреляй как удобно. Леха, скажи, пускай руку вытянет. Стреляй. Нажимай. Оба. Давай еще раз. Все. Не, так ты отпусти курок и давай теперь еще раз. Надо взвести, стоп. А. Гадко, да, я помогу И так тебе. легче нажимать будет, Лех. Давай, сейчас я тебе, даст. Смотри, Агат, давай попадем сейчас. Лех, да, я? Могу? Агат, давай сейчас попадем. Смотри, я выдвигаю, я скажу тебе, когда нажимать. Нажимай. Подожди. Еще раз. Подожди. Не спеши, не спеши. Так это Не уже спеши, 4. Агат, я скажу. Давай. А, все, пульки закончились. Так, молодец. Классно постреляла? Оп! Что нужно сказать? Спасибо. Молодец. Слушай, ты победила, ты выиграла. Лех, еще хочешь? Еще хочешь пострелять? Леха, Давай, Леха. Все, Лех, все нормально. держи ты конфетку. Ты тоже участник соревнования. Победила, молодец. Молодец. Леха, вот эта шоколадка, это твоя. Это Что призер. нужно сказать? Спасибо. Шмаляй Можно еще еще раз? и будь похожим на папу. Ну все, шоколадка твоя. Да не, я просто ради интереса. Нет, шоколадка твоя, ты выиграл. Подержите, Ну пожалуйста. постреляй. Хорошо, подержу. Так, Деня, добытчик. Щучку добыл. Дина, давай ножки а ножки еще влезут на вашу? А? Ножки. Или какой шашлык? У меня шашлык свиной. А. Давай. Дина, вот Блин, давай решетку, я пожарю. Все, шайтан, машина заряжена. Дмитрий, улыбнитесь. Дмитрий, улыбнитесь, вас снимаю. Доброе утро. Все кипит, шкварчит. Да, надо кормить эту гвардию. Да. Конечно. Будем. Средний, Ленка. Средненько порежь, так мы его в конце сам добавим. Семейный подряд. Семейный подряд. Надо кормить, Валит, да. валит. Каждый занят делом. Все парни молодцы. Вот. Открытие сезона. Правда, погода, думали дождь, но единственное, дождя нету и есть ветер. Сдувает. Погоды нет, плохой Да, погоды. спрятали за прицепом дяди Лешина, чтобы горелки не задувало. Кашеварим. Специально для всех. Скоро будет шурпа, мега шурпа. Ой, красота какая. Красота. Покер, ты живой! Ему горяченького стопудово надо. Серега, есть супчик тепленький. Ты как? Супчика ему надо полюбить. А он этот разводил, как говорится, этих. Вообще, блин. Пасеку этот. А, пчеловод. Ты пчела, я пчеловод.
Докер было вчера. Смотри, смотри, смотри. Знаешь, как у кота, усы задергались такой. Что там, что там, что там? А вдруг укусит? Такой, говорю, аж ус задергался, как у кота. Что это? Так плова или шурпы лучше? Я не знаю. Я хочу есть. Это нормально, значит живой. Изголодал, говорит, трактирование. То есть ты туда не зайдешь. То есть и вот цех производит там все кислоты есть. Азотная, серная, Бери соляная, табуретку и сади. муравьиная, царская водка. У нас только соляная. Ну, у нас весь ассортимент вообще кислот есть. И как бы от этого вредности. Но сейчас вредности как бы пытаются. Все пытаются, и у нас пытаются. Красиво так. Как замеры воздуха происходят сразу. Ничего не парим, ничего не делаем, все красиво. У нас все. Я такой в водоканале пережил. Слушай, это не Ауди, а приключение какое-то. То, блядь, то ее с песка выдергивает, то с толкача заводить. Ну, то закапываем, то выкапываем. Давай я сяду за руль, дай хоть в жизни посидеть. Ой, бля. Флаг, А я потом не интересно. Не надо флаг, чтобы стоял. Вывернет тебе, блядь, стекло. А он Подожди. сказал ему пофиг. Толкаем. Давай! Ты так думаешь, генератор зарядится? Я подумал, как вы его на автомате будете заводить, качать. Легко! Давай ты, ёпрст! Ой, блядь. Не Ауди, а горе какое-то. Не, так вчера мы ее с песков выдергивали под джериком. Сегодня мы ее с толкача завозим. Все, Ауди закончилась. Не доехал. Пошли толкнем. Есть чем платить, но я не хочу победы любой ценой. Я никому не хочу ставить ногу на грудь. Я хотел бы остаться с тобой, просто остаться с тобой. Но высокая в небе звезда зовет меня в путь. Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне не остаться в этой траве, не остаться в этой траве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне удачи. Бля, красава. Следующая песня в этом альбоме «Закрой за мной дверь». Я серьезно? Не, я думал, за тобой дверь. Зелень стекла вместо огня, дым, висельки календаря, ночен день. Красное солнце сгорает дотла, день догорает с ним. Наплывающий город падает тень. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В наших смехе и в наших слезах и в пульсации вен. Перемен, мы ждем перемен. Электрический свет поглощает наш день, ну как кнопка от спичек пуста. Но на кухне синим цветком горит газ. Сигареты в руках, чай на столе,
эта схема проста, и больше нет ничего, все находится в нас. Перемен требуют наши сердца, перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации вен. Перемен, мы ждем перемен. Мы не можем похвастаться мудростью глаз и умелыми жестами рук. Нам не нужно все это, чтобы друг друга понять. Сигареты в руках, чай на столе, так замыкается круг. И нам становится страшно что-то менять. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. Снимите детей, они божественны. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации вен. Перемен, мы ждем перемен. Ты как сатана, блядь. Что, я? На правое ухо, да. А на что через левое проклю. Все, слет окончен, собрались, запаковались мы. Уже не снимал я сборы, надо это. Вот. Детки, как вам отдых? Хорошо. Классно, да. Вот 3 суток у нас полноценных получилось. Вот, шикарно, классно отдохнули. Хочу сказать спасибо всем ребятам, кто был, кто знакомые, кто не знакомые. Очень рад знакомству. Хорошие парни, душевные, спокойные, ровные. Вот. Так что, ребята, всем спасибо, было классно. На таком же Сабантуе увидимся через год.